Пески пустыни скрывают тайны древних песен бедуинов, полных магии. Эти голоса рассказывают о любви и потерях, о силе и надежде. В каждом звуке эхо прошедших времен, когда ветер шептал истории. Слушая их, кажется, будто время замерло, а мир стал тише. Песни бедуинов – это не просто музыка, это мост в прошлое. Какая история тронула вас больше всего?